за 29 гемов. Вы сейчас скажете, ничего такая скидочка, а вот и нет. Многие из вас, скорее всего, даже не видели эту акцию, потому что эта акция продается за 149 гемов прямо сейчас. А ведь ее потом убрали. Это что значит? Это... Всем добрый день. Сегодня я знал, что это из холодика. Холдика знал, что я нашел это. Він нашов скін на Кордеріуса, який э, був ще з 19-го сезону. Ну, і потім перестав все продаватись. Ну, от, кажись. А потім ще Ну, не знаю. Очередной раз суперселы ошиблись. Как это будет? Они никогда не ошибаются, сразу говорю. С мега-ящиками, с боксами, с стартропами и многими другими акциями, которые суперселы добавляли в игру. По ошибке просто не ту кнопку, не тот толик нажали, и акция по скидке вышла. Серьезно? Че я зараз на Непонятно что. Сегодня мы будем их подлавливать. Знаете почему? Ведь завтра выходит новый сезон про Волпаса Сегодня заканчивается. Я знаю, прикинь ранговый бой, и все это уже настанет завтра, а также мы все с вами ждем ящики, прямо сейчас мы зайдем в игру и посмотрим, что же там Суперселлы добавили сегодня, и что можно купить по скидочкам. Надеюсь, вы готовы, усаживайтесь поудобнее, поехали в игру! И прямо сейчас нас встречает красный питчер Фрэнк по скидке! А, стоп, суперсел! ну так это же скин, который... Это же скин. Уже был в игре. Я правильно понимаю? Поправьте, если я ошибаюсь. Но это, по-моему, не новый скин. Но он по скидке прямо сейчас. Так, хорошо. Что это у нас здесь? Давайте посмотрим. Входящие. Это что такое? А, это иконка. Ага, это значки. Это ничего особенного. Хорошо. Так, здесь у нас что? Через 23 часа заканчивается сезон. Сейчас об этом поговорим. Заходим в магазин. Так. Берри. Что это? Две иконки за 6 долларов? Называется свобода. Так, это интересно. Сейчас разберемся. Так, красный питчер фэнк 1. Синий питчер фэнк 2 за одну и ту же сумму. Ларри и Лори за 129 гемов. А, и знаете в чем прикол? Они также продают скин на Лари и Лори. Сейчас покажу, какой. Вот он, этот скинчик. Он прямо сейчас продается в игре за 149 кило. На масло. То есть я за этим скином охотился, проходил весь сезон. Но я на самом деле не жалею, потому что я с Кайфом провел время. И кстати, завтра уже заканчивается. А, он уже завершился, да? Сезон завершен. И когда он начнется, я, ребята, опять буду пушить, опять буду пушить, опять охотиться за новым скином. И вот этот скинчик на Ларри Лори, стоп, а где? Ага. Больше всего трофей надо сделать. И вот он. Вот этот скинчик продается прямо сейчас в магазине. Вы можете его, ребята, приобрести. Так, во-первых, давайте по порядку. Я вам сейчас э, подарю промокодик на вот эти иконочки. Наверняка кто-то хочет залутать. Я сейчас себе куплю эти иконочки и вам дам промокодик. Кто хочет получить от меня промокод, выполните всего лишь одно действие. И я вам выдам промокод на эти иконочки. Сейчас покажу, какое. Я недавно начал играть в новую игрушечку. И я хочу, чтобы вы играли вместе со мной. Да, я угадаю. Хасл. Мобайл просто всего лишь навсего ввели мой промокод на том сервере, на котором я играю. И все. Просто потратьте на это секунду времени своего. Что за игрушка? Сейчас покажу. В последнее время я стал очень много времени проводить за телефоном. Ну а чтобы его проводить гораздо веселее, я стал искать себе новую интересную игрушечку. И наткнулся на онлайн РП, в котором можно играть в сети. А, игрушечка Хасл. не весело проводити час зі своїми друзями, і гра абсолютно безплатно. Йоди, і ودي І ودي разом я думав. А якою він може грати і моментально і і в хасл і в онлайн-РП. Я думаю, що якось странно. То туди, то сюди. И очень часто обновляется, поэтому развлечений реально хватает. Пробуйте тоже словить это веселье и используйте мой промокод, который дает вам 120 тысяч игровой валюты и целый люксовый автомобиль Lamborghini. А для моих подписчиков выпадает уникальный скин мой личный скин. Ребята, играйте за меня. Кстати, если вы хотите поиграть вместе со мной, то вам для этого нужно выполнить пару простых действий. Первое это перейти по ссылочке в описании, скачать игру с Play Market. Второе установить игру на свой телефон. И и третье, в настройках выбрать свой игровой ник в формате имя, фамилия. А после этого выбрать один из доступных серверов. Как вы понимаете, теперь играть в GTA может даже на своем мобильном телефоне. Поэтому скорее заходите на второй сервер Фарида и не забывайте вводить мой. Не, ну я уже хотел бы заканчивать видео через тюрьму рекламу. Але ні. Сім'ї. Можу вам кожного показати. Обзор було сторони. Так. Це моїх перших двома. Ну, Як сказати перша? Продостай. Я їм тут зарбати сюди на, на лаву. Це Заприклятий мої. Я вот и что время уже ничего мне попустить. Давайте не про цеговорю это. Было это ужасно. Злетаю система. Но... но мы это решим просто. Где? Yeah руды все то есть си... в таком же мене захла не уже ручка появилась как биосы выкидывают тебя да вот то что прикалуйтесь No všichni mají někdy tým, je. Za nimi, kom. Za nimi, kom,